В июне 2015 года в Следственное управление поступила оперативная информация с ОБЗПТЛ Главного управления национальной полиции в Харьковской области о том, что группа лиц на территории города Харькова организовали онлайн-порностудию, где занимаются изготовлением и распространением в сети интернет изображений порнографического характера. По данному факту материалы зарегистрированы в Едином реестре досудебных расследований. В рамках указанного уголовного производства был проведен ряд оперативных мероприятий и следственных действий, в результате чего произведено ряд обысков, в ходе которых были изобличены и задержаны организатор онлайн-порно-студии, им оказался житель города Харькова 1982 года рождения, и модели, работающие на указанной студии. На данный момент с фигурантом уголовного производства предъявлено подозрение о совершении преступления, предусмотрено частью 3 статьи 301 Уголовного кодекса за изготовление, распространение, сбыт изображений порнографического характера, за которое законом предусмотрено наказание до 7 лет лишения свободы. В настоящее время проводятся необходимые следственные действия по данному уголовному производству.